Très heureux d'être avec vous aujourd'hui. У меня большая радость сегодня быть здесь, стоять перед вами на сцене. Je m'excuse, je ne vais pas parler russe parce que je ne sais pas parler russe. Je m'en excuse. Заранее приношу всем свои извинения, я не говорю по-русски. Je représente aujourd'hui le laboratoire Arcopharma qui fabrique les produits pour Vision depuis plus de 20 ans. И сегодня я стою перед вами на сцене как представитель компании Arcopharma, которая уже более 20 лет производит продукты для Vision. Je vais donc vous parler aujourd'hui du partenariat entre Arcopharma et Vision qui dure depuis plus de 20 ans déjà. И я сегодня здесь для того, чтобы рассказать вам о партнерстве, которое уже более 20 лет связывает нашу компанию Arcopharma и Vision. Arcopharma est le numéro 1 en France des compléments alimentaires. Nous sommes partout dans les pharmacies. Et aujourd'hui, notre principal partenaire à l'étranger, c'est Vision. Arcopharma, компания, которая известна повсюду во Франции, это номер один среди производителей пищевых добавок. Зайдите в любую аптеку во Франции, вы увидите нашу продукцию. Но более того, на международном рынке наш партнер номер один – это кто? Это Vision. J'ai mis deux photos, comme vous le voyez. En haut à droite, 1998, Dimitri Bouriac et Max Romby, le fondateur d'Arcopharma. И как вы видите на этом слайде две исторические фотографии. Правый верхний угол, 1998 год, Дмитрий Буряк и доктор Макс Ромби. La deuxième photo, vous avez reconnu Monsieur Narek et le PDG d'Arcopharma, Jacques Chevalet, mon patron. И на центральной, самой большой фотографии на этом слайде вы без труда узнали господина Нарика и господина Шевале, который является генеральным директором Аркофармы и моим непосредственным начальником. Pourquoi ces deux photos? 1998, Coupe du Monde en France, Coupe du Monde de football, la France gagne. 2018, Coupe du Monde de football en Russie, la France gagne. La France et la Russie sont faits pour s'entendre. Как вы думаете, почему эти две фотографии я поместил рядом? Давайте вспомним. 1998 год. Чемпионат мира по футболу во Франции. Кто чемпион? Франция. 2018 год. Чемпионат мира по футболу в России. Кто чемпион? Франция. Россия и Франция созданы для того, чтобы дружить. Je vais vous parler maintenant de notre site de production, l'endroit où nous fabriquons les produits Vision depuis 20 ans. Позвольте пригласить вас на виртуальную экскурсию на наше производство. Там, где производятся все продукты для Vision. C'est le choix de l'excellence. Nous sommes un site 100% français et nous sommes sur la Côte d'Azur, à Nice, la French Riviera. Beaucoup de Russes connaissent la Côte d'Azur. Monaco, Cannes, Nice, Saint-Tropez. Мы находимся 100% на территории Франции. Все производится во Франции. И мы не в простом месте находимся. Наше производство расположено на Лазурном берегу, столь любимом россиянами уголке Франции. Вы, безусловно, слышали такие названия, как Ницца, Канны, Монако, Сан-Тропе. Vous avez ici une vue aérienne de notre site de production, dans lequel nous avons investi plus de 6 millions d'euros ces 3 dernières années pour le moderniser encore et fabriquer beaucoup plus de produits, beaucoup plus de capacité et beaucoup plus de qualité, toujours la qualité. Так выглядит наш завод с высоты птичьего полета. И за последние 3 года мы инвестировали в производство более 6 миллионов евро. Потому что качество всегда для нас было основным критерием. Качество, качество, качество. И мы будем инвестировать для того, чтобы поддерживать его на высочайшем уровне.
aujourd'hui, je vais donc vous parler un petit peu de l'endroit où sont fabriqués ces produits et vous montrer un petit peu tout le travail que l'on fait en France pour vous fabriquer des produits de qualité. И как я уже сказал, я вас приглашаю на небольшую экскурсию, виртуальную, во Францию, чтобы вы своими глазами увидели, где производятся эти высококачественные продукты. Okay, you can see in this movie, vous pouvez voir, pardon. Vous pouvez voir sur ce film ce qu'on a appelé le circuit de la plante chez Arco Pharma, qui explique, normalement il y a une petite musique. Почему мы так немножко напряглись? Потому что там красивая музыка на фоне, мы специально ее выбирали, которой сейчас нету. Но на самом деле, что здесь показывается? Спасибо за поддержку, конечно же. Здесь показывается тот путь, который проходит каждый компонент, который мы помещаем в продукты фарма до того, как они становятся конечным результатом нашего производства. Voilà, c'est un petit film qui parle du circuit de la plante, à partir du moment où on achète la plante jusqu'au moment où elle arrive en tant que produit fini dans les petits piluliers Vision. И мы контролируем растения, которые входят как составные компоненты во все добавки, во все товары, с момента того, как мы их покупаем, до того момента, как они уже запаиваются в блистеры или помещаются в емкости и отправляются на реализацию. Avec un contrôle qualité très strict selon les critères de Vision à chaque étape de la production de la plante jusqu'au produit fini. И мы работаем по жесточайшим условиям, требованиям качества, которые предъявляет компания Vision от момента сбора, закупки, транспортировки до момента переработки и уже упаковки и отправки на реализацию. Donc, pour vous parler un petit peu de l'usine, nous avons plus de 40 000 mètres carrés dédiés à nos activités industrielles. Общая площадь нашего завода более 40 тысяч квадратных метров. 8 000 mètres carrés pour tous les laboratoires de contrôle à chaque étape de la production. И внутри этого завода 8 тысяч квадратных метров отведены только на лаборатории, чтобы постоянно контролировать качество. 24 000 mètres carrés dédiés à la production elle-même, nos lignes de production, vous verrez des images tout à l'heure. 24 тысячи квадратных метров занимают, собственно, наши производственные линии. И чуть позже я покажу, как они выглядят. Et un entrepôt de stockage tout automatisé, tout robotisé, qui fait plus de 8 000 mètres carrés, avec une capacité de 11 400 palettes. И более 8 тысяч квадратных метров – это наши складские помещения, они полностью роботизированы и автоматизированы, и туда помещается 11 400 палет с продукцией. Nous avons toutes les certifications qualité obligatoires pour un établissement pharmaceutique, à commencer par ce que l'on appelle le GMP, Good Manufacturing Process. Très important pour un site pharmaceutique. И наше производство сертифицировано по всем самым строгим стандартам, которые предъявляются к фармацевтическим производствам, к лекарственным производствам, начиная с глобального GMP. Это надлежащие практики производства медицинских препаратов. Notre site a donc toutes les qualités requises pour fabriquer des médicaments, des produits bio, des produits équitables, des dispositifs médicaux et aussi des compléments alimentaires. Мы получили все необходимые сертификаты для того, чтобы производить те продукты, к которым предъявляются строжайшие
требования по качеству, будь то лекарственные препараты, медицинские инструменты, пищевые добавки, биоактивные добавки. Мы соблюдаем также принципы охраны окружающей среды, о чем нами было заявлено и получен соответствующий сертификат. Aujourd'hui, nous sommes très fiers de dire que nous possédons le plus grand site européen de phytothérapie. Знаете, что это означает? Это означает, что сейчас наша производственная площадка крупнейшая в Европе по производству продукции к фитотерапии. Больше нас не существует. Pour vous donner une idée, nous fabriquons en une année 66 millions d'ampoules ou d'unicadoses. Les ampoules c'est en verre et les unicadoses en plastique. 128 tonnes de comprimés et 1,2 milliard de gélules. C'est le plus grand site européen. Для того, чтобы вам дать идею относительно того, насколько мы большие, попробуйте себе представить, что каждый год мы производим 66 миллионов ампул, стеклянных и пластиковых, 128 тонн препаратов в таблетированной форме и 1,2 миллиарда капсул. Это же вообще невероятно. Cela fait plus de 20 ans que nous fabriquons les produits pour Vision. Plus de 20 ans de succès, de grands succès grâce à vous tous. 20 лет! Я вас не слышу. 20 лет партнерства с Vision. 20 лет успеха. Vous connaissez, nous avons développé selon les normes strictes de Vision ces compléments alimentaires biologiquement actifs. И вы знаете, и я знаю, насколько жесткие требования по качеству предъявляет компания Vision в том, что касается биологически активных добавок. Voilà vos produits que vous connaissez, avec la ligne classique pour tout ce qui est immunité et protection cellulaire en général. Я думаю, что вы прекрасно узнаете ту продукцию, которую мы сейчас показываем на слайде. Не мне вам рассказывать. Классическая линия. Общее воздействие на клеточном уровне. La ligne directe avec une action beaucoup plus ciblée. Гораздо более целевое воздействие. Линейка продуктов Direct. Et avec également les produits juniors. Ces produits sont aujourd'hui connus dans le monde entier. И, конечно, детская линейка. Эти товары знают во всем мире. Nous avons la joie de revenir sur le marché avec des produits qui ont été des succès énormes, comme le Cheviton, Stallone Neo, Nortia et les produits juniors B-Big et B-Wise. И мы с радостью говорим о том, что на рынок в ассортимент возвращаются хиты, которые были раньше. Вот они. Cheviton, Stallone Neo, Nortia и еще два продукта из детской линейки. Они снова с нами. Nos plantes, parce que c'est le plus important, la plante, nos plantes répondent à toutes les normes de qualité requises et nous allons les chercher partout dans le monde, là où nous trouvons la meilleure qualité pour les produits Vision. Что необходимо для того, чтобы продукты Vision получались настолько высококачественными? Это найти хорошие ингредиенты. Поверьте, мы отправляли наших специалистов в самые разные страны. Они объездили все континенты для того, чтобы найти самые лучшие растения. Nous
travaillons en amélioration continue sur la qualité des plantes. Мы не останавливаемся на достигнутом. Мы все лучше и лучше работаем с растительной базой. Nous travaillons en direct avec les producteurs et les récoltants. Без каких-либо посредников. Мы работаем напрямую с фермерами. En France, mais aussi à l'étranger, pour être au plus près de la plante et tendre vers une qualité et une traçabilité optimale. И это справедливо не только для Франции. По всему миру мы ищем производителей, мы ищем сборщиков растений, которых мы могли бы контролировать для того, чтобы быть уверенными, что качество будет на самом высоком уровне. Maintenant, vous allez voir un petit film. C'est pas le festival de Cannes, je l'ai fait avec mon iPhone. Небольшой фильм. К счастью, мы с вами не на Каннском фестивале, поэтому я смог снять этот видеоролик на свой iPhone. C'est la fabrication des produits Vision en direct. Так выглядит производство. Живое производство, это не постановочное. Это я пришел в цех и снял, как производят продукты Vision. Je vais terminer en vous disant que Vision et Arcopharma ont signé cette année un nouveau partenariat et que nous avons d'énormes ambitions pour le futur. Я закончу свои